Вот наш променад Зеленоградский. А вот тут наши местные обитатели. Вот альбатрос. Привет, дружище. Привет, как дела? Летать холодно? Правильно. Вот, молодец. Крылышки разомни. Оп, что то. Ну не надо жопу поворачиваться, ты красивый. Да. Вот сейчас ему хлебушка. Вкусно тебе? Вкусно? Да? Ну молодец, кушай. Кушай, а то холодно. О, какой ты красивый. Вот такие наши местные обитатели в Зеленоградске, прямо на променаде. Ручные.